Можно ли дрессировать кошку? В отличие от собак, кошке даже в голову не придет исполнить интересный трюк для развлечения хозяина. Кошка выполнит трюк только если решит, что это нужно и интересно именно ей. Во всех других случаях она предпочтет поваляться на любимой подушке. Успех дрессировки зависит и от темперамента пушистика. Если кошка спокойная и даже немного ленивая, то скорее всего она не поддержит вашу затею. Если же кошка активная и любопытная, у вас есть шансы на успех. Кошку можно научить только несложным трюкам, основанным на действиях, которые она выполняет каждый день. И лакомство